Так, всем привет. Сегодня будем проверять ступичные подшипники. Какой-то гудит прям очень сильно. Причем ранее, буквально дня 4 назад, гул был слышен только после 60 км в час. Сейчас же уже после 40 км в час гул прям идет такой сильный. Задние как проверяем колеса? Задние крутятся легко, просто поддомкрачиваем, шатаем, крутим. Вот заднее поддомкратили, как его проверять? Если уже критический износ, оно будет болтаться, если шатать вот так вот в разные стороны. Это при критическом износе. Вот. Еще мы тут можем покрутить. Не должно быть звука такого. Тут оно крутится легко. В отличие от передних колес, так как там соединено шрусами плюс коробка там. Поэтому там туго крутится. Так не получится на передних колесах проверить. Но тем не менее начинаем сзади. Тут полегче. Это колесо в порядке. Также другое пробуем. У передних колес, на передних колесах чуть-чуть посложнее методика. Но тем не менее все тоже очень просто. Первоначально также поддомкрачиваем, как и заднее колесо. Также шатаем в разные стороны. Лучше вот так вот вертикально. Здесь и здесь. Не прилагая большие усилия. Если люфта нет, люфт будет при значительном износе подшипника. Если люфта нету, сейчас поддомкратим по-другому. Покажу как. Будем проверять. Вот так вот я подставил второй домкрат под рычаг. Теперь первый домкрат опускаем, чтобы рычаг поднялся вверх, чтобы не было такого большого излома на шрусе. Вот так вот тот домкрат опустил полностью. Стоит он на одном домкрате. Поставил на ручник. Также поставил противооткаты с двух сторон. Вот. Теперь заводим все это дело. Ставим на третью передачу. Итак, ребят, ставим на третью. Плавненько отпускаем сцепление и слушаем. Слышно рев. Сейчас я выйду из машины. Вот на него и грешил. В принципе, и все. Процедура диагностики окончена. Для пущей достоверности также вот это колесо другое, противоположное. Также поддомкрачиваем, проверяем. Там гул явный, что к бабке не ходи, что это тот подшипник. Итак, ребзя, где-то через час я поменял подшипник. Угадал, это был левый передний подшипник. И суть в том, что когда я также смотрел видео в ютубе, люди говорили, что при поворотах, если налево поворачиваешь, правая сторона нагружается, начинает сильнее гудеть, и наоборот. Таких моментов не было. Моменты были такие, что именно после определенной скорости начинался гул. С помощью этого метода, показанного на видео, я с точностью определил неисправность левого переднего ступичного подшипника. Поменял, гул пропал, все отлично.